время ночи, я решила все-таки разобрать новогодние штучки-дрючки. Вот отсюда уже все сняла. Сейчас немножко здесь поменяю обстановку, потому что я вечером зажигаю свечи, когда у меня есть настроение. Ну и, собственно, сняла сверху красоту мою. Поставила пока туда слоника в эту корзинку. Не знаю, пока так. Ну и сейчас буду разбирать мою елочку, мою елочную композицию. Спасибо тебе, красота моя, что радовала меня. Ой, вот что осталось от елочки. Жалко, блин, жалко разбирать. Но вы знаете, иногда нужно убрать старое, чтобы в жизнь вошло что-то новое. Поэтому вот с таким вот настроем продолжаем наводить красоту. Ну вот и все. Вот у меня такая новогодняя коробочка. Все, кладу сверху. Такие мишура. И закрываю. Новый год, пока. До новых встреч. Вот такая у меня коробочка новогодняя. В принципе, у меня больше ничего новогоднего нет. Вот такой маленький багаж, и мне, в принципе, этого хватает. Все, теперь точно. Новый год, пока. Блин, так непривычно видеть эту стену без всего. Вообще, прям вообще непривычно. Нужно завтра оставлю, отдеру вот эти вот крючочки. Ну, как крючочки? Вот они, в принципе, легко отдираются. Это обычная скрепка. Конечно, я... Ну, кстати, можно их... А, не, наверное, нет, не буду. В следующем году сделаю по такому же принципу. Если буду делать, то... Ну, в общем, все. Жалко, досадно, но что делать? Я повесила вот эту табличку, которую мне Аллочка моя дарила, пока сюда. Думаю, а что я буду снимать крючочки? Я подумала, может быть, я еще что-то повешу. Правда ведь? Пусть пока мелочь какая-то радует глаз, пока здесь ничего нету. Но здесь, по идее, я планирую, конечно, хозяйственный шкафчик ставить, стеллажик и шкафчик, но пока их нету. Почему не использовать стену так, чтобы она радовала? Да, коты? В общем, в итоге перевесила эту табличку сюда. Вот так она у меня под лаве будет висеть. Здесь вот пока такая красота стоит. А стена будет белая. Никаких следов не осталось от моих таких крючочков импровизированных. Все. Теперь могу спать со спокойной душой. Доброе утро. У нас сегодня ветродуй. Снежок такой небольшой. Мелкий-мелкий. Что у нас тут? Ну, в принципе, не особо холодно. Но ветер, конечно. Ветер и снег летит. Прям невозможно окошко приоткрыть. А мы готовим манник. Да? Крестюха. Манник готовим, да? Говорящий кот. Да. Как там мой снеговик поживает? А вон его занесло немножко. У него губы отпали. Или их объели. Я что-то вчера не уследила. А так нос ничего, держится. Один глазик занесло. Стоит дружочек. Пирожочек. Птичек, кстати, у меня тут нету. Мою кормушку, которую вот сбоку занесло всю. Никто туда не прилетает. Ну, пока тут нету деревьев, птички, вон, наверху только летают и сидят. А сюда вниз не спускаются. Ну, какой ветер сильный. Вот смотрите, пришло сообщение. Видите? В ММО ожидается снег, местами сильный, метель, гололедица, усиление ветра с порывом до 18 метров. Это МЧС меня информирует. Ксюш, хватит тарать!
как потерпевший. Всем привет, кстати. Да, так, белая стена, она как-то, знаете, выделяется. Ну, что делать? Новый год прошел, а метель и не позволяет порадоваться тому, что скоро весна. Ой, что-то забыла, что хотела сказать. Понимаю, что мне надо уже краситься. Ну, краска есть, нужно будет на днях этим заняться. Сейчас буду что-то делать. В общем, сегодня занимаюсь готовкой, съемкой готовок, основной работой, которую, в общем-то, тоже нужно делать. Ну и какими-то домашними делами буду заниматься. Ну, в общем, вот такие вот дела. Будет что интересное, включусь. На улицу не пойду. Зима не мое время года, и честно, может быть, надо бы прогуляться, но желания нет. Черная морда, а что ты залез не в свое место? Это Алискино место. Ты специально лег, да? Вот у него есть такое. Вот ему нужно, он видит, что кто-то из котов спит, ему нужно на это место обязательно прийти. Отвоевать внимание, отвоевать место. Вот есть оно у нас такое, да? Дворовая моя собачка. Давай-ка уступи, это Алисино место. Алиса старшая. Ей надо уступать. Давай, давай, давай. Ой, ты смотри-ка. Дотронулась на него еле-еле, а он крику-то поднял. Скандалист, уходи. Скандалист. Скандалист рай. О, батька пришел. Старший брат ему, да? Ладно, извини. Не буду никому выдавать твой настоящий возраст. Ничего себе. Метелица метет. Прям ого-го-го. Капец. Прям такая, знаете, не просто снег, а вот реально настоящая метелица. Прогулка не удалась. Закрыла окно. Потому что это невозможно даже проветрить. Все сразу заметает. Короче, вот так. Вот такие дела в нашем королевстве. Храпит, как старый дед.